разваленный. Ремонт Это понятно, ремонт. А где пока на человека пациент вот этот. Распределяй да. передачи. Починяй.

и распространяться так. Ну, во-первых, первым делом это шок. Это как называется? Это карантин или что это? Ну, тут мы, короче, это за... вы с, да, тут да, приехали. А, ну, вообще, тут, короче, горы были. Там в середине жить невозможно. Так, а это вы здесь живете, потому вы что в середине жить... Короче, а что, на кровати вы то вытягиваете, затягиваете? Ну, конечно, а там сырость такая, что, короче, это. Ну, сейчас... У -у -у. Я... Здесь после а как это? После там отдельно мы карантин мы были, а здесь у вас другой еще карантин. Что вы а какие-то прокаженные? Меня сюда да? Обычно сразу или а, вот, вот смотри, если дождь, вот дождь все затапливает. Дождь заливает да? в хату, короче. Там даже бесполезно и гнить ее или что-то да. это.

да. Есть подключение врачей, там все вот это, на свободе делали это, на грибок аллергический, вызывают астматические синдромы, все дела, ну. Но... А тут это заехали своими силами, что могли порядок на набили, а тут гриб такой невыносимый. Матрасы не носим. Сыр разрешает, да? Потому, Влажность? Да. Сынок нет. Да, это, конечно... Люкс. Вот это, кстати, вот канализация, ну, натуральная. Своё полотенце кинул, закрыл, потому что зашли, воняет. Вот тут вот он. Вот. тут мы заехали, так вот, посреди кафе кучу мусора. Да свет есть то и дальше, что там? света нет. свет, света света нет. Это вот типа шо, что у вас тут туалет? Ну ничего ж О, блин. Здесь, стоять нельзя, <свят> да, получается? <плево> да. Нет, ну, да, там и света нет. Плохо, что нету света. Нам надо со своим а светом мы мало ходить. Не раз один, ну да не, ну понятно. Я говорю, что тут на видео даже зафиксировать нельзя. Многие моменты, потому что камера без вспышки пишет плохо. И пишут каждый раз бумаги, короче.

Это конечно жесть запах. Выносят на улицу кровати, потому что помещение находиться нереально. Но на ночь их заносят, потому что их тут закрывают. Недостаточно того, что те вот двери закрываются, еще их закрывают. вот вот этими дверьми. В жестях. Помещение, конечно, обада. Вообще обада.